Именно так на японском языке звучит известная всем легенда о дочери Байкала, прекрасной Ангаре. Предание войдет в фильм об Иркутске. В ленте журналисты Ольга Герасимова и Дарья Тюпина рассказывают о достопримечательностях и интересных местах своей родины. В нашем фильме мы хотим показать самобытную культуру а, сибирского города Иркутск. А, и, естественно, познакомить японцев с Байкалом, то есть с Великим озером Байкал. Также мы хотим показать им, насколько широка русская культура, русская душа, то есть какие дома у нас были в древности. Вот все это мы хотим донести до них, чтобы они как-то глубже прониклись вот этим вот русским духом, русским народом. Ольга и Дарья Иркутянки в сентябре 2013 года они успешно прошли кастинг. Его провели по просьбе представителей японского телеканала BTV, с которым телекомпания АЭС сотрудничает на протяжении 10 лет. Два месяца девушки проходили стажировку, учились работать перед камерой и снимать сюжеты. А в декабре Ольга и Дарья уехали в Японию. Спустя 8 месяцев вернулись в Иркутск, теперь уже в командировку. Наше обучение в телекомпании заняло около полугода и мы выступали не только в роли ведущих телепрограмм мы учились снимать видео то есть мы сами ходим и снимаем репортажи у нас есть свои передачи мы делаем сами монтаж того что мы снимаем но также мы сидим не только в телекомпании мы также участвуем в прямой трансляции онлайн передач на радио мы очень много контактируем с нашими телезрителями так сказать и радиослушателями. Свой кинофильм об Иркутске Ольга и Дарья монтируют сами. Это одна из их лент о нашей стране. Планируется выход нескольких серий. А через год девушки приедут в столицу Приангария, чтобы организовать первый в России корпункт БТВ. Он будет основан на базе телекомпании АЭСТ. Галина Тюрнева, Анна Садовникова, Николай Крупченко. Новости сейчас.